А дальше на сцене появится такой факультет, с которым знаком каждый из вас. Каждый парень точно знаком, потому что это факультет ФСП. Друзья, факультет социологии и права на сцене ЦКМ. Под ваш аплодисмент. Здравствуйте, дорогие друзья. Видно факультет. Отличное мероприятие. Давайте немножко наведемся и похлопаем этому. Вы знаете, сегодня вот такое хорошее мероприятие, но кто-то победит, после этого будет отличное продолжение в ночном клубе. Я вот уже вижу эту картину, три часа ночи, какая-то чуть подвыпившая студентка лингвистики залазит на барную стойку и говорит, «Ребята, угостите меня кто-нибудь коктейлем, я сегодня свободна». И вот тут начинается реальная битва факультетов. Эпосы, начинаем! Как уже отметил Гриша, после сегодняшней битвы факультетов будет автопатия в бионике. Так давайте представим случай на автопатии битвы факультетов. Ты выиграла битву факультетов? Свободно. Ты выиграл битву факультета. По Нет. Потуша отсюда. Ты выиграл битву факультета. Нет. А кто? Ты выиграл битву факультета. я Выиграл битву факультета. вампира, а кто-то одел действительно страшный костюм. Дин-дон, дин конфеты и не жизнь! телевизор и сразу видит ее. Но в реальной жизни все не так. Леха, Леха, Леха! Ты слышал, что в мире происходит? Что? Быстрее включи шестой канал, давай! И масса, и ликерский засед, и с вами функцию фокусы, и масса, и творческие То есть ты это хотел сказать? Телек не врет, походу, да. и смотрим через год, что произошло. После этого, значит, разрешаем все пары проводить на поляне с пивом. Ну и еще, конечно же, сегодня в День студента я проведу офигенный MC-сет в Бионике. Скушайте сникерс. Давай. Легче? Да. Михаил Захарочко не вы когда голодный. Я сам в шоке. Нами в соцсетях. Давайте представим, секретный агент СБУ следит за аккаунтом шестиклассницы ВКонтакте. Леха, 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 ты что, это третий день в одиночестве сидишь, а? Одиночество это не когда пусто в комнате, это когда пусто в душе. А, заработался, извини. ёлки палки срочно вызывает пирог не на квартиру. Зачем? Ей Колька Иванов написал привет, как дела. И чё? Он с конце не поставил, и чтоб с собой ничего не сделала. Давайте представим, студент, который год не появлялся на парах, пришел в деканат. Здрасте, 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 здрасте! Меня год не было на парах! О, Вознюк появился! Целый год не ходили! Ну да, поэтому я пришел, решился и хочу пойти на первую пару! А нет у нас первой пары! Как это нет? Вот так и второй не будет! Ну, хоть третья есть? Значит, миру я нужен таким. И, друзья, ты в конце конечно, закончить народной мудростью. Вот был парень, который не ходил на ФП, и когда за ним побежал разъяренный медведь. Он не смог убежать, и медведь убил его. А вот парень, который ходил на ФП, смог договориться с медведем и не бежать вообще.